Контроль качества мяса начинается с внешнего осмотра по специально утвержденной схеме. Тушу осматривают с внешней и внутренней стороны, устанавливают степень обескровливания, проверяют упитанность, состояние кожных покровов и суставов. Также необходим контроль температуры хранения и санитарные условия в холодильнике. По словам заведующего лабораторией Вадима Шамба, все без исключения мяса проходит проверку. Каждый день с 6 утра проверяем всю продукцию мясомолочного происхождения. Сюда привозят, мясники мясо завозят. И с утра начинаем делать ветсанэкспертизу каждой туши. У нас все есть для экспертизы, и врачи с утра работаем. Молоко проверяем тоже, я вам покажу, как и на мастит проверяем, и на бруцеллез проверяем. Мы проверку проводим ежедневно, как положено по уставу. Если по результатам лабораторных исследований мясо признают пригодным к продаже, то на него ставится клеймо ветсанэкспертизы. Только тогда владельцу выдают справку о проведении исследования, при наличии которой он может продавать мясо на рынке. Помимо мяса в лаборатории на Сухумском рынке проверяются также продукты животного происхождения – молоко, мед, яйца и сыр. Вот трихинелоскоп, вот здесь определяем свинину, делаем 24 разреза на ножке диафрагмы и определяем на трихинеллез. Это последний вид анализатор молока Клевер-2. Вот как раз он показывает на жир, на белок, на плотность. И вот это микроскоп Биомед. Мед проверяем. Вот через него тоже можем мед проверить. Это овоскоп. Яйца чем проверять. Сыр тоже проверяем на вкус, на качество. Молоко проверяем на бруцеллез, на мастит. Вот у нас молоко проверяем. Вот тест молоко. И сразу определяем, молоко маститное, не маститное. Как рассказывают продавцы, проверки действительно проводятся ежедневно. Однако зона контроля лабораторий – исключительно продукция, реализуемая на Сухумском рынке. После проверки на тушу ставится штамп, а продавцу выдается справка. Однако, если продукция плохого качества, то об этом пишется акт в присутствии ее владельца, после чего продукция отправляется на утилизацию. Мясо лаборатории проверяем. И каждый день, и каждый раз. Когда привозим свежее мясо, врачи проверяют, штамп ставят, вешаем. Принимаем и начинаем работать. Проверяют каждый день нам обязательно. Нам дают бумагу, просто пока нету их. Сейчас прямо за каждого не берут они, но за продукцию обязательно проверяют, обязательно. Мясо, сыры, молоко – продукты скоропортящиеся, к качеству которых необходимо относиться крайне внимательно. Однако в летнюю пору реализовываются и не менее опасные продукты питания. Например, арбузы, содержание нитратов которых может приводить к пагубным последствиям для человека. Нитраты необходимы растениям для роста и питания. Садоводы регулярно удобряют почву нитратосодержащими препаратами и органикой на начальном этапе роста. Однако, если удобрениями злоупотребляют, то в мякоти фрукта скапливается опасное количество азотных солей, которое может привести не только к отравлению, но и к нарушениям работы сердца, сосудов и щитовидной железы. По словам продавцов, все поставляемые на рынок арбузы также проверяются на содержание нитратов. Мы когда привезли сюда утром, он один резали, проверяли, потом вот эту дали. Разрешаю он продать. Необходимо отметить, что не все реализаторы арбузов, с которыми нам удалось поговорить, подтвердили факт ежедневной проверки продукции. Сухумский рынок – место массового скопления не только жителей столицы, но и гостей республики. Качество реализующихся продуктов питания – вопрос первостепенной важности. Вопрос, напрямую связанный со здоровьем людей. Рада Чачава, Михаил Братухин, Абхазское телевидение.